Выбрали мы их, вынуждены кормить, но аппетиты у них, мягко говоря. Нескромные. Содержать Верховную Раду украинцам стоит дороже из всех правительственных структур. На обеспечение рабочего процесса депутатов в этом году государство выделило почти миллиард бюджетных денег. При этом запросы избранных с каждым годом только продолжают расти. Бесплатные гостиницы, дешевые столовые. Для работников Верховной Рады работает даже элитный детский садик. Затемчасовое пребывание дитини, яка потребует нагляду. Ведро до семирочки. На что еще? Депутаты тратят огромные суммы. Почему они не готовы экономить на себе? Смотрите только в секретных материалах. Простые украинцы сегодня оказались в тисках бедности и экономии. До чего довели народ? А Верховная Рада тем временем из бюджетных денег увеличивает суммы на свое содержание. Содержать Раду украинцам стоит дороже всего. В прошлом году содержание всей этой роскоши стоило украинцам 660 миллионов гривен. В этом году сумму увеличили еще на 190 миллионов. Секретные материалы отправятся в Верховную Раду, чтобы посмотреть, в каких условиях за наши деньги работают народные депутаты. тысячи кабинетов и километры коридоров. Хозяйство Верховной Рады трудно обойти за день. Площадь, которую она занимает вместе с комитетами, впечатляет. Несколько домов разбросаны по всему правительственному кварталу и даже находятся на разных улицах. Для удобства нардепов их соединили длинными переходами. В этом году только коммунальные услуги в этих помещениях будут стоить нам 36 миллионов гривен. О месте своей работы чиновники позаботились. На территории правительственного городка есть все. Магазины, аптеки, парикмахерской. И семь различных заведений. что есть какие-то такие кулинарные там пристрастия особые. Любят вареники, любят блинчики, любят сырники. Э, вообще любят э, такую вот домашнюю еду. Позаботились здесь и о здоровье. Для работников ВР работает медицинский пункт. Правда, напоминает он полноценную больницу. Это манипуляционный кабинет, в котором проходят лечения пациенты. Медпункт скромно занимает целый этаж. Тут тебе и стоматолог, и массажист, и терапевт, и невропатолог. Правда, лечиться здесь могут только госслужащие и народные депутаты. Тем, кто обслуживает их, дорога сюда закрыта. У нас больше ответственности и пациенты, которые вымогают больше уваги, скажем так. Подумали нардепы не только о здоровье. В стенах помещений бесплатная детская комната. Здесь занятые родители могут оставлять своих детей на несколько часов в день. Это не детский садочек. не у нас. Тому, бачите, лежачок не Деньги на детскую комнату выделяются исправно. Только детей тут нет. Водитель Щербак на выезд. Щербак. Слухаю вас. Депутат Мусорина на Сейчас. Понял. Поехал. Поехал. Валерий – водитель с 20-летним стажем. Уже более 10 лет мужчина работает на автобазе Верховной Рады. Возит народных депутатов. Багато депутатов возим, багато бачим, но с работают черговой машиной. Его рабочий день начинается одинаково. Сначала он приходит в медпункт. Доброе утро. Доброе утро. 2 метра 60 Записываем хомили психолочных 60. Жалоба есть? Нет. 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 Пожалуйста, алкотестер подышите. Смотрим на алкотестер, показывает анализ, вот. что алкоголь одновечный. Присаживайтесь с памилием давление Снимайте пиджак. Дальше медосмотр машины, подход к механику и на автомойку. Работа у Валерия почетная и ответственная, но малооплачиваемая. Его услуги чиновники оценили лишь в 3200 гривен в месяц. Два депутаты спрашивают, но я говорю, я Ежегодный полмиллиарда гривен украинцы платят за транспорт для чиновников. Зараз мы идем на закрытую стоянку автомобилей в другого поверху, где находятся автомобили, которые закреплены за комитетами, фракциями и дежурными автомобилями. Автопарк ВР – это что-то вроде бесплатной службы такси для депутатов. Заказать машину чиновник может в любое время и в любую точку столицы. Правда, услуга имеет ограничения. Не более чем на 24 часа в месяц. Ежедневно из автопарка на линию выходит 120 130 автомобилей. Всего 171 автомобиль. В черговом режиме працуют 41 автомобиль. Закреплено 69 автомобиль. Працуют закреплено. Остальная техника у нас автобусы. 24 автобуса. Набор льгот для украинских депутатов сегодня выглядит дико в цивилизованном мире. Для сравнения, Сейм Латвии удерживает всего 73 автомобиля.